Всем привет, друзья вестоводы. Снимаю короткое видео, пробег 58 тысяч, 60, грубо говоря. Что значит у нас? Вы все столкнулись с скрипом при движении назад задних колодок, да? Показываю, что происходит. То есть вот со стороны поршня стоит вот такая пластинка, она замята поршнем, видите как? Обе. Что с той, что с этой стороны. То есть при движении назад, она, видите, как тут измозолена до блеска. То есть она вот такой визг издает. Ее нужно или менять, то есть ее нужно, мне кажется, выкидывать. Вот я сейчас выкину или колодки местами поменяю, и все будет опять нормально. Еще самое интересное, что на пробеге 60 тысяч у меня подошли передние колодки к замене, еще есть немного, и диск уже толщиной почти приближается к износу 19,9. Напоминаю, что износ диска, который уже считается неэксплуатационным, 19,8. Так что следите за своими тормозами и меняйте вовремя. Не хотел показывать, но чтобы не быть голословным, вот сейчас покажу, какие у меня тут колодки уже. Их практически уже нет. Если бы тут были какие-то вставки, которые скрипят уже когда колодки изношены, они практически 30% или 20% от колодки осталось. Но у нас есть лайфхак и еще старые колодки. Колодки неравномерно изнашиваются. Вот мы старые поставим с одной стороны старую, а с другой стороны тоже оставим. Так, еще что я вам хотел сказать. Берем штангенциркуль. И сейчас я вам покажу. Тут, конечно, осталось это еще. Так, видно, да? 20. Это еще причем с фаской. Вот с этой показывает 20. Напоминаю, 19,8 критический износ. Потому что штангенциркуль упирается уже в фаску и плотно не прилегает. Смотрим еще раз. Все. Диски тоже под замену. С направляющими, как видим, все в порядке. Вытер старую смазку, добавил новую. Обязательно проверяйте при замене колодок. И направляющая у меня одна как-то сторона снизу прям вся в коррозии была, а другая как новая. Вот поменял колодки задние. Еду. Сейчас специально попробую. Ничего не скрипит. Задний ход тихонечко и катимся тихонечко. Никакого скрипа. Еще раз пробуем. Задний ход. Побыстрее. Нет никакого скрипа. Все, еще раз пробуем. Нету. Теперь вперед. Нет ничего. Теперь снова назад. Все отлично, друзья. Берите на заметку лайфхак. Всем добра.